Всем привет джигитам на этом канале. Тут джигит один спрашивает. Говорит, скажи джигиту, должен ли шатун ходить на коленвалу туда-сюда, туда-сюда. Вот сейчас буду вам рассказывать. Вот я вам даже покажу. Вот туда-сюда, туда-сюда, туда-сюда. Видите, ходит. Должен ли вот так ходить шатун? Да, джигиты? Должен, потому что если он не ходит, то это трагедия. Но, с другой стороны, если он сильно много ходит, то это тоже небольшая трагедия, но немножко трагедия. Сейчас вот расскажу и почему. Значит, зачем нужен вот этот вот зазор между, скажем так, шатуном и шайкой коленвала? Ну, то есть осевой разбег шатуна. Зачем он надо? Дело в том, что вкладыш у нас смазывается маслом. Масло подается через шайку коленвала. Там отверстие есть. И так смазывается вкладыш. Но все это дело греется при работе. И масло, оно же не только смазывает вкладыш, оно должно его еще охлаждать. Шайку коленвала и вкладыш. Соответственно, там масло греется. И чтобы оно там не прикипало, не откладывались лаковые отложения. И, соответственно, чтобы менять горячее масло на свежую порцию из картера, который должен охлаждать коленвал, служит вот этот зазор. Через этот зазор сливается то масло, которое вкачивается насосом под зазор. Соответственно, туда насос вкачивает постоянно новые порции масла, а старым порциям надо куда-то вытекать. Если бы этого зазора не было, то не было бы куда вытекать масло. Поэтому вот этот зазор должен быть. Он служит для того, чтобы вытекало масло из-под щели, которая образуется между шайкой коленвала и вкладышем, чтобы вкладыш нормально охлаждался и смазывался. Вот этот джигит у нас полетела горная муха. Они тут у нас в горах часто так летают. Истребитель называется. Такая муха у нас породистая есть. Летает каждый день туда-сюда, туда-сюда. Надоело уже, правда. Ну ладно, отойдем от этих мух немножко. Так вот, джигиты, вот этот зазор обязательно должен быть. Теперь, каким он должен быть? Он должен быть не больше четверть миллиметра, 0,25 миллиметра. Значит, что будет, если будет больше, чем 0,25? То есть, если разбег будет сильно большой, тогда джигиты, в принципе, на работу мотора это никак не сказывается, он будет нормально себе работать. Но дело в том, что будут страдать ваши джигитские ушки, потому что, когда зазор тут сильно большой, вот, когда двигатель работает, вот этот шатун стучит об шейку коленвала. Ну, то есть об щеку шейки коленвала, и тогда у вас начинает закладывать ушки, потому что мотор у вас очень сильно начинает ляпотеть, то есть стучать так тух-тух-тух-тух, и это очень хорошо слышно. Притом я вам скажу, что вот этот брак, он встречается даже на новых мотоблоках, на некоторых новых мотоблоках. Вот меряешь вот этот зазор, то есть осевой разбег, если правильно, вот, и он больше 0,25. И вот те моторы, они стучат. У меня, слава богу, разбег вот этот меньше, поэтому у меня мотор работает тихо. А бывает, моторы попадаются, которые начинают гэпать, так сказать. И в процессе эксплуатации, соответственно, все тоже это дело изнашивается понемножку и тоже начинает гэпать. Опять же, если зазор большой, на двигателе это никак не сказывается. Он будет нормально работать, просто пострадают ваши ушки. Будет сильно ляпотеть, будете искать, никогда не найдете, почему он стучит. А он, гад, стучит вот здесь. Такие вот дела. Ну, а сегодня было вот такое небольшое джигитское видео. Обязательно ставим мне лайк, потому что я жадный джигит. И подписываемся на этот чудесный джигитский канал.